Он все время, что ли, горит? Не знаю. Очень странно. Всем привет, деревня Хорошеево. Привет. Идет на поджог. Привет. Идем поджигать ветки, которые накопились у нас в огромном количестве деревьев. Все, уже закрывается плотненько, подточил. Вот. Отпилили старые яблони, всякую фигню-мигню. На, игрушку. Лопай, лопай. Возьми. Бумажки несколько штук. И пойдем шухарить. А потом будем со всего этого печь картошку. Печь картошку. Ты покажи, пускай оценят. Масштабы трагедии. Да. Накопилось очень много. Гореть должно, блин, очень долго. Это очень круто. Пионерский костер. А так у нас все хорошо. Кому интересно, мы выкосили огород. Если не видели. Не видели, по-моему, да? Да, мы, по-моему, снимали. Нифига. Не знаю. Соседи трудятся. А так огород выкосили. А кусты были выше. Ну не выше, но такие же, наверное, как вот гора вот эта. Веток. Слушай, что-то сквознячка нет. Не слышно нигде маленького? Этого цыпленка. Да нет. Пропал сегодня цыпленок один. Утром вышел с мамой. Уже Мы нету. пришли сухарить. Ну сейчас, немного погодя. И такие цветочки наверху лежат. Непонятно. Это ж везде поливай, не в одном месте. Я ж поливаю с подветренной стороны. Для тех, кто не в курсе, костер надо поджигать с подветренной стороны. Так, ну непонятно, как солярка горит. Хорошо или нет. Лучше отойти. Я очкую. Но бензин пыхкает очень крепко. Да у тебя спичка тухнет, хотя бы разгори ее. Отлично. А коптит это солярка? Черная. Угу. Да, быстро. Ну да, вроде туда. Всё. По бережку идем, идем, идем. Давайте остановимся, костер мы разведем. Шагали мимо селена, шагали мимо сел. Давайте остановимся, сыграем в Чего, футбол. прикинь? Гори костер веселей, веселей. Это Тобой отряд Есть, золотой говори. горит. А что, ты очень хорошо Лети наша Ничего. лети наша через
Итак, мы сожгли все дрова и идем лопать картоху. Сейчас будем раскапывать. Фиг, Маринка. А что ты со стаканчиками носишься? Мне некуда. Ну ладно, потом. Да идем лопать. Ты не проверяла картоху? Нет. А вдруг готова? Ну ладно. Не хочет, как хочет. Так, идем. Пам-пам-пам. У нас пропадают потихонечку цыплята один за одним. Осталось 9, по-моему. Да, 9 штучек. Вот 5 желтеньких и 4 черненьких. Непонятно, дохнут по какой-то причине. Так, вы что детскую еду едите? Вот засранцы. А? Куда? Вот обед на природе. Сейчас ветерок, конечно, у нас такой не очень приятный. Ну и пофиг. Лишь бы настроение было. Соломкой укрыл, вот, чтобы верхнюю температуру задать максимальную, и можно, наверное, будет уже доставать. А в городе картоха в духовке, ну, печеная, да, ну, без аромата, без вот этой романтики, на свежем воздухе, сесть полопать, милое дело. Последние теплые деньки хочется все-таки урвать, покайфовать на природе, на свежем воздухе. Потом пойдут дожди, закроемся в домах, в сараях, будем что-нибудь мастерить. Затей много, за какие хвататься не знаю, но это уже будут потом приоритеты расставлять. Сейчас приоритет у нас номер 1 — это закончить выгребную яму. Меня вроде отпустило спину, ну как, не полностью, шишка есть на позвонке, ну, по крайней мере, хоть шевелиться могу. Поэтому вот сегодня заливаем яму, Маринка помогает, отбирает кирпичики маленькие, мелкие кирпичики засыпаем в этот самый, ну, в раствор уже. Процесс идет хорошо, быстро. Сделали желоб для бетона, для слива с бетономешалки. Удобно очень. Надо будет сейчас туда-сюда пообедаем, наверное, съездим, еще купим цемента немножко. И будем переставлять бетономешалку на другую сторону. С одной стороны оно заливаешь, и на опалубку на саму давление распределяется неправильно. Я ее не привязывал к земле. Ну, сейчас пообедаем, я покажу все. Там посмотрим. Ну ладно, будем мы лопать. Покушаю, дальше продолжим. По машинам ручкой. А чё ты стаканчики уволокла? Ты забыла их? Чудо. Не, я не пойду. У меня ножка болит. Ножка болит, проколол гвоздем, соткой. А я не помню, рассказывал, наверное, про гвоздь, сотку. Не показали вам картошку? Слопали всю. Маринка всю слопала. Видите, сидит, не может шевелиться. В общем, идемте. Обещал показывать этот заливку нашу. Ты пойдешь? Да. Пошли. Марина тоже принимает активное участие в заливке. Бьет кирпич с криками кия. Опа. Сейчас дотупаем. Груша у нас закончилась вся. Вот она.
Гуси, га-га-га. Ну, бомбардируют дружка меня. Вот Маринкино рабочее место. Ломает кирпич мощными ударами. Тачанка на литье. 15-м. Так, вот чудо-приблуда. Нашел ржавый лист, кусок ржавого листа. Согнул в желобок и вуаля. Не с ведрами тебе не таскайся. Ничего, заливай себе с удобного места. На пригорок поставил бетономешалку. Ну, с такой прекрасной скоростью. Фурю сюда. В общем, практически уже наверху. В одной части. Сейчас льем в этот край. Заполняем. И потом, наверное, перенесу ее вот на вот этот бугор. Будем заливать сюда. Опа! Оп-оп! Еще чуть-чуть, еще немного. Водичка, песочек, камушки, цементик. И будет скоро у нас туалет. А так, ладно, что